Всем большой привет! Добро пожаловать на мой канал, с вами Карина. Сегодня будет такой некий стройка-влог. Я вам расскажу наконец, как мы делали, вернее муж делал, я просто рядом выносила ему мозг. Вот этот вот камин, также вот эти полочки. Переделывали столик дешевый из Икеи в столик в стиле Прованса, так же как я делала вот такую помпонистую скатерть-коврик. В общем, если вам все это интересно, то оставайтесь со мной. Я вам желаю всем приятного просмотра и давайте начнем. Идею этого камина, девчонки, я подсмотрела ВКонтакте, потому что я люблю там зависать в различных дизайнерских группах, и мне часто много что там нравится, но мало до чего доходят руки. Но на этот раз камин мне так понравился, и вроде бы это выглядело так легко, что я присела мужу на уши и начала просить его сделай мне, пожалуйста, на Новый год этот камин. Муж сказал, что в принципе да, он сможет это сделать, но еще бы, потому что он же у меня строитель, он выполняет всевозможные вообще работы. И поэтому я знала, что камин для него не так уж сложно будет сделать. Мой муж сказал, что ему легче будет сделать этот камин из ГВЛ. Если кто-то не знает, ГВЛ это тот же самый гипсокартон, только с намешанным каким-то волокном. И в общем-то он считается, как, насколько я поняла, более прочным материалом, чем просто гипсокартон. И он, кстати, более тяжелый, потому что этот каркас камина делал мой муж на работе, и потом на машине его привез домой, и мы его вместе с ним затаскивали. Да, он достаточно тяжелый. После того, как эта бандура у нас стала возле стены, он там как-то их завинтил специальными креплениями к стене. Я как-то попыталась найти эти крепления, но походу он их там все зашпаклевал, в общем их не видно. После того, как мы прогрунтовали этот каркас и нанесли несколько слоев шпаклевки, у нас уже были куплены вот эти вот элементы лепки. Мы ездили в специальный строительный магазин, где она продается, различная, в общем, лепка, потолки, карнизы. Когда лепка была приклеена, еще раз муж в некоторых местах прошпаклевал, и дальше мы покрасили этот камин в белый цвет. Я знаю, что некоторые девочки мне говорили, что нужно покрасить внутри камин каким-то другим цветом, либо же обозначить узоры другим цветом, либо еще что-то там позолотить, посеребрить. Но, девчонки, вы должны учитывать, что вот эта яркая лампа, которая сейчас на меня направлена, а также вспышка фотоаппарата, она вот смазывает вот эту текстуру, и на самом деле в обычной жизни, в реальной жизни это все выглядит очень даже видно, заметно, симпатично и ничего как бы не смазывается, поэтому это тоже нужно учитывать. Ну а теперь, что касается полочек, девчонки, эти полочки я тоже идею подглядела на сайте Квелли, там такие полочки были из картона, и они продавались за очень такую вот внушительную цену, особенно длинная полочка, и мне очень понравилась такая идея, полочки в виде, знаете, рамок, углубленных для фотографий, чем-то напоминают. Тоже я подумала, что вот эта стенка над диваном, она какая-то пустая, одинокая, и надо бы ее чем-то заполнить. Плюс у меня накопилась куча всякой белибердени, которая вся складировалась на компьютерном столе, и компьютерный стол превратился просто в какую-то антикварную лавку. Поэтому была задумана идея таких вот полочек, и дальше я хочу, следующий шаг, девчонки, я хочу перекрасить эти обои в цвет капучино. Я просто умираю, хочу к весне это сделать, потому что эти желтые обои меня просто ужасно раздражают, девчонки. Ужасно они мне не нравятся, и в принципе, как только мы их поклеили, я поняла, что, блин, это просто ужас. Я теперь ненавижу обои со всякими блестюльками. В общем, полочки тоже сделаны из такого же материала, что и камин, также они прошпаклеваны, также покрашены. И здесь мы вот также приклеили лепку по краям, и получились такие полочки-рамки. Мне очень нравится, кстати, внутри обои покрашены краской. Если говорить по ценам, девчонки, то камин и полочки вместе обошлись где-то в 3000 рублей на материалы, да, на краску, гипс, вот этот вот листы ГВЛ, профили, шурупы и тому подобное, дребедень. В общем, все это обошлось в 3000 рублей. Ну а теперь, девчонки, хочу показать, как я переделывала столик. Этот столик мы купили у посредников Икея, потому что в нашем городе нет Икея магазина, поэтому я нашла посредников в Инстаграм. Я сразу хотела его покрасить в белый цвет. Для этого я вычитала, что лучше всего купить краску в автосалоне, краска в баллончиках аэрозольная, которая для машин. Вот, мы купили белый цвет, и понадобилось нам 2 баллончика, мы где-то скрасили в 3 или даже, по-моему, в 4 слоя. Также я решила оформить столешницу, для этого я взяла
картон, вырезала круг по периметру столика, стекла столика. Взяла вот такую ткань в стиле а-ля Прованс, это мой плащик любимый из китайского сайта, который оказался очень некачественным, на спине он быстро разлезся. Отрезала кусок ткани, приклеила ее при помощи обычного клея момента на этот картон. По периметру мы заклеили прозрачным силиконом. И получился вот такой вот столик, который мне нравится гораздо больше, нежели первичный вариант. Очень я довольна нашей работой. Ну а теперь покажу, девчонки, как я делала вот такую вот скатерть из помпонов. Мы вечерами с мужем наматывали различные помпончики. Все это очень легко делается. Я у бабушки случайно нашла вот эту старую скатерть, знаете, такую прорезиненную, которая у нее валялась, и подумала: о, эврика, вот то, что мне нужно. Я просто отрезала ее также по кругу и вдевала туда вот эти помпончики, завязывала их и таким образом наполнила все дырочки этими помпонами. Они набились очень упруго, толстенько, и получилась такая вот помпонистая снежная скатерть, либо коврик, можно вообще все что угодно придумать. Мне очень понравился такой способ, понравилась эта идея, и мне кажется, смотрится так вот по-новогоднему. Девчонки, если вы делали дома тоже какие-то предновогодние переделки, скидывайте мне фотки ВКонтакте, будем общаться, обсуждать, смотреть работы друг друга. Надеюсь, это видео было вам интересным, и пока-пока!